надо подняться. Сейчас момент, который необходимо сосредоточить все усилия на одном. На защите целостности и независимости нашего государства. Присоединяйтесь, поднимайтесь. Мы сможем, мы отстоим. Пенсионер в маршрутку, а Вине и каже, у меня два места, а то весь заменили льготами. И вот это мы с вами... Я йому сказала такі слова. Все життя. Скільки я пам'ятаю історію? українців завжди гнобили, забороняли їм розмовляти своєю мовою. Казали, що нас таких і поміні нема. А ми ось вони стоїмо, українці сильні, добрі, звитяжні, і ми їх переможемо. Слава Україні. и как сети лежит, и люди видят. пока народ Все это пойдет нашим военным э, дальше. Сегодня мы им отвезли генератор и фонарики, сколько я знаю, ребята сейчас поехали. И приедут, вернуться, расскажут, что им еще надо. Мы ездили на Пасху, отвозили им куличи, отвозили им крашенки, мы отвезли им пять бронежилетов, мы отвезли Перцы. Встреча с военными, как бы, она на самом деле очень бодрит. Потому что видя пассивность милиции, но общаясь с военными, которые готовы защищать страну, и готовы защищать жителей этой страны, понимаю, что я не, ты не один, и есть люди, которые действительно как бы, являются воинами и готовы защищать. офицеры. Слава Богу, что вы наконец-то становитесь